Я прошу, называется. Я не любви твоей прошу. Она теперь в надежном месте. Поверь, что я твоей невесте ревнивых писем не пишу. Но мудрые прими советы. Дай ей читать мои стихи. Дай ей хранить мои портреты. Ведь так, любезны женихи, а этим дурочкам нужней сознание полное победы, чем дружбы, светлые беседы и память первых нежных дней. Когда же счастье гроши, ты проживешь с подругой милой, и для пресыщенной души все станет сразу так поныло. В мою торжественную ночь не приходи, тебя не знаю. И чем могла б тебе помочь? От счастья я не исцеляюсь.